помните в то видео, где мы открывали кису и запах принцессы Лести. Сегодня, э, как я вам говорила, мы будем украшать кису. Вот эта киса красивая. У него, кстати, еще голова кружится, я просто сначала не заметила. Вот тут, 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 если она будет пока что вот так. Я уже давно распаковала да, клей. Ой, и фломастеры, помните? Вот. И вот такие рыбки. И... Я... Так. Вот я сначала распаковала. Так, вот надо открутить. Эх, тяжелый. Надо было сначала открыть. Открыть. Такое. Это откручиваю. Последние остались. Туда ну, бы еще одну рыбку. Надо откручивать. Вот, вот, открутили. Теперь вот эти вот. Как долго придется откручивать, конечно. Да сейчас быстренько так открыть и дальше откручиваем. Осталось чуть-чуть еще. И мы все эти заколочки освободили. Теперь начнем нашу киску украшать. Итак, сначала мы что-то до нее можем. Хотя лучше не стоит. Давайте для нее будем прицеплять эти вот заколочки. Я всегда прицепила вот такой бантик. Сейчас я буду прицеплять ее всякие штучки. Так, это заветик, может вот сюда прикрепить. Вот... Может быть, на да, хвостик. Сидит. Вот сюда... Хотя бы больше. А это... Может вот быть, сюда при... Стоп. Ага, да, вот. Красивый. сердечко. А это сюда зацепим. И можно взять вот этот цветочек. Вот такая киска я ее прицепила. Так красивая. Теперь давайте все наклейки. Я буду ее кушать тоже клеечками. Это мы сюда приклеим. А это вот сюда. Чтобы только красиво было. Вот сюда. красивая Киска вот такая у нас. Теперь еще сзади можем ее украсить. Украси здесь, вот, так лепить. Звездочка. сзади какие украсили красиво. И вот наша кисуля. Вот такая красивая. вся. Так. Теперь мы можем ее раскрасить. То есть есть вот здесь вот такие вот Вот все. Теперь берем и другой стороны раскрышим розовый. вот так. Так как это бантик мы ее раскрасили. Здесь розовый, и здесь синий. Я еще и здесь чуть-чуть раскрасила, подправила. И вот здесь сердечко нарисовала, короче, плохо видно. Ну, всем пока, с вами была Настя.